Привет всем, HomeyBuy вновь с вами. Что-то особенно сегодня чешутся руки. А значит, мы обязательно что-нибудь распакуем. Сегодня у нас находится товар побольше обычного. Это электрический камин Smart Flame. Самые умные камины, представленные на рынке СНГ. Почему же Smart? Действительно ли они такие умные? Мы проверили, сравнили, и да, это так. Кроме того, что он может стильно дополнить ваш интерьер, согреть холодными вечерами, производитель напичкал его уже по максимуму. Таймер, программа на каждый день, защита от детей и многое-многое другое. В общем, продукт получился достойным. Несмотря на то, что существует множество моделей, комплектация у всех абсолютно одинаковая. Поэтому сегодня мы распакуем модель Modern F1. Здесь времени понадобится немного больше. Фиксация самого камина идет с помощью пенопласта, для того, чтобы не повредить просто-напросто при транспортировке. Сам камин идет в пакете и в пленке защита от мелких царапин. Ну красиво же! Также в комплекте идет паспорт товара и руководство по эксплуатации. Именно здесь расписан весь функционал. Пульт управления, я думаю, тут объяснять уже ничего не нужно. Кронштейн, с помощью него мы как раз таки закрепимся к стене. Ну и сами крепления. Казалось бы, такая большая упаковка, но внутри все проще простого. Итак, все, что вам нужно. Выбрать модель согласно своему дизайну, установить ее и просто наслаждаться жизнью. А спонсором теплых вечеров, как всегда, является HomeyBuy. Подписывайтесь, лайкайте. Надеюсь, мы вам были полезны. Пока.